다 같이 묵상 기도함으로 하나님께 예배를 드리겠습니다. Давайте начнем богослужение с молитвы молчания. 사도신경으로 우리의 신앙을 고백하겠습니다. Признаемся в своей вере апостольским символом веры. верую в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творец неба и земли. Верую в Сына Единородного, Господа нашего, Иисуса Христа, зачатого Святым Духом и рожденного Девой Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего, погребенного, воскресшего на третий день, вознесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога, и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верую в Святого Духа, верую в единую святую христианскую церковь, общение верующих, прощение грехов и воскресение тела и вечную жизнь. 아멘. Аминь. 오늘 우리에게 주시는 하나님의 말씀은 출애굽기 20장 8절부터 11절까지의 말씀입니다. Сегодняшнее Божье Слово, Исход 20 глава, с 8 по 11. 함께 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. 안식일을 Помни день 기억하여 субботний, 거룩하게 чтобы 지키라. светить его. 엿새 6 동안은 дней 힘써 работай 내 и делай 모든 일을 행할 всякие дела 것이나 твои. А 일곱째 день 날은 седьмой 내 суббота 하나님 여호와의 Господу Богу 안식일인즉 твоему. Не 너나 내 делай 아들이나 вон 내 никакого дела, 딸이나 내 ни ты, ни сын 남국이나 твой, ни 내 дочь 종이나 твоя, ни 내 раб 가축이나 твой, 내 ни 문화는 рабыня 거물은 твоя, ни 계기라도 скот твой, ни 아무 일도 하지 пришелец, 말라. который жилищ 이는 엿새 твоих. 동안에 나 Ибо в 6 여호와가 дней создал 하늘과 Господь 땅과 небо и землю, 바다와 море и 그 все, что в 가운데 них. 모든 А день 것을 седьмой 만들고 почил. Посему 일곱째 날에 благословил Господь 쉬었습니다. день 그러므로 나 субботний 여호와가 и осветил 안식일을 복되게 его. 하여 그날을 거룩하게 하였느니라. 아멘. 이 시간에는 우리 청년들이 하나님 앞에 찬양을 하겠습니다. А сейчас восхваление молодежной группы. Наше служение несем со смирением, Тебя исповедуя, смиряю всегда себя. К тем, кто упал на дно, руку протянем мы, как ты со смирением.
10장 8절부터 11절의 말씀을 가지고 안식일을 거룩히 지키라는 제목으로 말씀을 나누고자 합니다. И сегодня я размышляю над словом, это исход 20 глава, с 8 по 11. Будем как раз рассматривать заповедь «Помни день субботний». 지난주 우리는 진실하라는 제목으로 제3계명의 말씀을 나누었습니다. И прошлое воскресенье мы рассматривали третью заповедь, и тема как раз третья заповедь «Будь истинным». 하나님과 약속을 했다면 우리는 그 약속을 지켜야 됩니다. И если мы дали обещание Богу, то мы обязательно должны сдержать это обещание. 비록 손해가 있다 하더라도 하나님과의 약속은 반드시 지켜야 되는 것입니다. И даже если даже это принесет нам какой-то ущерб, но мы обязательно должны сдержать свое обещание. 하나님은 진실한 하나님이기 때문에 우리도 역시 하나님 앞에 진실해야 된다는 И 것입니다. Бог наш, Он истинный, и поэтому мы тоже должны быть праведными пред Богом. 사람과의 관계에서도 역시 우리가 진실해야 됩니다. И то же самое в отношениях с людьми мы должны быть правдивыми. 내가 한 말과 일에 대해서 아니오를 통해서 진실하게 인정해야 된다는 И 것입니다. то же самое в наших словах. Мы должны говорить «да» или «нет». И то есть таким образом показывать, что мы говорим правду, истину. 그럼에도 불구하고 상대방이 내 말을 믿지 못할 때에 우리는 하나님의 이름으로 자신의 진실함을 고백해야 된다는 것입니다. Но, тем не менее, если собеседник, он не верит, и тогда мы должны, да, говорить Божьим именем и показывать, и признавать, что мы говорим истину. 그럴 때 하나님의 이름이 우리를 통해서 높여지는 것입니다. И тогда в этом случае, тогда будет возвеличено имя Божье. 그리고 우리가 속한 공동체는 진실한 공동체가 되는 것입니다. И тогда мы будем принадлежать именно к истинному обществу, сообществу. 오늘은 제4계명의 말씀을 함께 나누고자 합니다. И сегодня мы будем рассматривать четвертую заповедь. 제4계명을 간단하게 말하면 안식일을 기억하여 거룩히 지키라입니다. И сегодняшняя заповедь, четвертая, звучит «Помни день субботний и храни его». 십계명의 말씀을 보면 대부분이 무엇을 하지 마라라고 되어 있는데 5계명과 오늘의 이 4계명만이 무엇을 하라라고 하는 긍정 명령형으로 되어 있습니다. В основном, получается, большинство заповедей, они состоят или начинаются «не делай этого». Но только пятая заповедь и четвертая, которую мы сегодня будем рассматривать, начинается именно «что-то делай», то есть в положительном повелительном наклонении. 그런데 4계명의 이 말씀을 오늘날 우리에게 적용하는 데에는 어려움이 있다는 것입니다. Но именно в применении четвертой заповеди у нас есть какие-то трудности. 왜냐하면 우리는 안식일이 아니라 주일을 지키기 때문입니다. Почему? Потому что мы чтим не субботний день, а воскресный день. 안식일은 유대인들에게만 해당되는 날이죠. И получается, субботний день, он относится к евреям. 오늘날도 유대인들은 금요일 저녁 6시부터 토요일 저녁 6시까지를 안식일로 지킵니다. И по сей день евреи, получается, с 18 часов с пятницы до 18 часов в субботу следующего дня, они чтут вот именно субботний день. 그래서 안식일에 관한 제4계명의 이 말씀은 일요일을 주일로 지키는 우리 교회들 그리고 우리 그리스도인들에게는 해당되지 않는 말씀이다. 이렇게 생각할 수 있다는 И 것입니다. тогда можно подумать, получается, что четвертая заповедь не имеет никакого отношения или общего отношения с христианами и церквями, которые чтут именно воскресный день. 그러면 성경에는 주일을 지키라 이 말씀이 있을까요? И тогда есть ли в Библии слова «чтите воскресный день»? 없습니다. Нет. 다만 사도들과 그리스도인들이 안식 후 첫날, 즉 주일에 모였다. 이 말씀만이 있습니다. И только в Библии есть упоминание, что ученики и также верующие, они собирались в первый день после субботы. 요한복음 20장 19절 말씀을 보면 안식 후 첫날 저녁에 제자들이 유대인들을 두려워하여 모인 곳의 문을 닫았더라. 이렇게 말씀하고 있습니다. И от Иоанна в 20 главе 19 стихе написано так. «В тот же первый день недели вечером, когда двери дома, где собирались ученики его, были заперты из опасения от иудеев». 그러니까 제자들이 안식 후 첫날, 즉 일요일, 그때를 주일에 모였다는 것입니다. И то есть получается, да, ученики собирались на следующий день после субботы, то есть воскресенье. 그리고 사도행전 20장 7절 말씀에도 보면 바울과 다른 그리스도인들이 일요일, 즉 주일에 모였다. 이렇게 말씀을 하고 있습니다. И в Деянии 20 главе 7 стихе также говорится, что Павел и его спутники, они собирались именно в воскресенье. 그런데 이 말씀이 사도들은 단지 주일에만 모였다.
이 말씀은 아니라는 거예요. Ну, конечно же, это не говорит, что апостолы собирались только по воскресеньям. 사도들은 안식일에도 모였고 또 주일에도 모인 것입니다. И ученики, они и собирались и в субботний день, и также они собирались и в воскресный. 그러면 언제부터 교회가 안식일이 아니라 일요일을 주일로 드렸을까요? Тогда с какого момента церковь начала чтить и не субботний день, а именно воскресный? 이것이 법으로 공포된 것은 321년 콘스탄틴 황제 때였습니다. И это было во времена правления императора Константина I Великого, когда был издан закон. 그때 로마가 이 기독교를 국교로 받아들이는 것을 통해서 주일이 법으로 공포가 되었다는 것입니다. Получается, в то время Рим принял христианство в качестве государственной религии, и как раз это было провозглашено. 그런데 국가가 아니라 교회가 자체적으로 우리는 안식일이 아니라 주일을 지켜야 된다라고 결정한 것은 538년입니다. И как раз это не государство, а именно церковь решила, и это было в 538 году, что именно официально день, когда они будут чтить, это будет воскресный. 그러니까 6세기가 되어서야 교회는 안식일 대신에 예수님이 부활하신 그 부활을 기념하는 주일을 지켜야 된다. 이렇게 결정을 한 거예요. То есть именно в VI веке, да, было решено, что будут чтить не субботний день, а воскресный в память о воскресении Иисуса Христа. 자, 그러면 우리는 안식일이 아니라 주일을 지키니까 제4계명은 우리와는 아무런 상관이 없는 그런 계명으로 생각을 해야 될까요? Тогда получается, что мы именно чтим воскресный день, да, и тогда 4-я заповедь не имеет тогда к нам никакого отношения? 그렇게 생각해서는 안 된다는 Но 것입니다. нельзя так думать. 왜냐하면 비록 요일이 바뀌고 안식일이 주일로 바뀌었지만 그 의미에 있어서는 안식일과 주일이 서로 연결되어 있기 때문에 그런 것입니다. Хотя просто изменился день недели, получается, субботы перенесли на воскресенье, но остается тот же смысл, и это все взаимосвязано. 그러니까 안식일을 지키는 그 정신이 주일에도 그대로 적용이 된다는 То 것입니다. есть, получается, смысл субботнего дня, он остается таким же, и мы должны его применять и для воскресного дня. 때문에 우리는 제4계명의 이 말씀을 통해서 우리가 어떤 마음으로 주일을 지켜야 되는가 이걸 깨닫기를 바랍니다. И я, конечно, желаю, чтобы мы через 4-ю заповедь смогли понять, с каким сердцем мы должны служить и помнить и чтить этот день. 안식일에 대한 말씀은 출애굽기 20장과 신명기 5장에 나와 있습니다. И как раз о дне субботнем именно говорится в Исходе в 20 главе и во Второзаконии 5. 그러면 그 이전에는 안식일이 있었을까요? 없었을까요? И тогда, получается, до этого упоминания, да, был ли субботний день или нет? 어떤 학자들은 에덴 동산에서부터 안식일이 있었다 이렇게 주장을 합니다. И некоторые, да, ученые утверждают, что именно субботний день, он существовал со времен Эдемского сада. 하나님이 6일 동안 창조하시고 제7일에 쉬셨기 때문에 그때 그 사람들도 그렇게 했을 것이다 생각을 하는 И они 것입니다. считают, что в течение 6 дней было творение Божие, и на 7-й день почил. Именно с этого момента и произошло. 근데 창세기를 보면 안식일이라고 하는 이 단어가 나와 있지 않습니다. Но если посмотреть Бытие, то нет в Бытие упоминания о субботнем дне. 안식이라는 단어가 가장 먼저 나오는 곳은 출애굽기 16장 25절이라는 거예요. И только первое упоминание о субботнем дне в Исходе в 16 главе 25 стихе. 만나를 거둘 때에 안식일에는 거둘 수 없다. 이걸 이야기합니다. И говорится о том, что нужно было собирать манну, и только лишь в субботний день нельзя было собирать. 그러니까 하나님께서 모세에게 십계명의 말씀을 주기 그 이전에도 안식일이 존재했었고 이스라엘 백성들은 역시 안식일을 지켰다. 이걸 우리가 알 수 있는 것입니다. То есть через это фактически еще до того, как Бог дал 10 заповедей Моисею, был субботний день, и израильский народ чтил. 다만 출애굽기 그 20장의 그 십계명의 말씀을 통해서 그것이 공식적인 이스라엘의 법이 되었다라고 하는 것입니다. Ну и только лишь потом в Исходе 20 главе, когда было упоминание 10 заповедей, как раз и как бы это официально и было сказано. 자, 십계명에서는 안식일을 어떻게 지키라고 합니까? И тогда в 10 заповедях написано, как мы должны чтить и помнить день субботний. 8절 말씀을 보면 기억하여 거룩히 지키라 라고 말씀합니다. И в 8 стихе написано, помните и светите этот день. 신명기 5장 12절에서는
안식일을 지켜서 거룩하게 하라라고 말씀합니다. И во Второзаконии, в 5 и в 12 тоже говорит, наблюдай день субботний, чтобы свято хранить его. 여기서 공통점은 거룩이라는 И 거예요. здесь вот общая особенность — это святость, слово «святой». 거룩이라는 게 무엇입니까? А что же такое святость? 다른 것과 구별하는 것입니다. То есть это отличный или другой, отличающийся. 그러니까 안식일을 거룩히 지키라 이 말은 다른 6일과는 구별해서 특별한 날로 지켜야 된다 이런 의미가 담겨 있는 То есть 것이죠. получается, да, помни день субботний. То есть этот день должен отличаться от другого дня, от других дней, и этот день должен быть особенным. 그것을 위해서 기억하라 이렇게 말씀하고 И 있습니다. поэтому здесь ради этого и говорится «помни». 기억해서 구별을 해야 하면 그래야만 특별한 날이 된다는 것이에요. То есть должны помнить, отличать, и тогда именно этот день будет особенным. 그러면 왜 안식일을 기억해서 거룩히 지켜야 됩니까? Тогда почему мы должны помнить этот день и должны его, этот день, отличать от других дней? 두 가지 이유가 나와 있습니다. Две тут причины. 하나는 출애굽기 20장 10절 말씀을 보면 일곱째 날은 내 하나님 여호와의 안식일이다 이렇게 말하고 있습니다. И это первая, да, причина. В Исходе 20 главе 10 написано «В день седьмой, суббота Господня». 예, 신명기 5장에서도 역시 똑같은 말씀을 합니다. И во Второзаконии в 5 главе тоже говорится об этом. 안식일은 여호와의 날이라는 거예요. И то есть получается, день субботний — это Господний день. 하나님의 안식일의 주인이라는 것입니다. И Бог является хозяином субботнего дня. 따라서 그 날에 대한 소유권은 하나님께 있기 때문에 이 날을 하나님에게만 특별하게 드리라는 것입니다. И именно у Бога есть именно на это право, собственность на этот день, и поэтому в этот день мы должны чтить. 물론 다른 6일은 하나님의 날이 아니고 제7일 즉 안식일만 하나님의 날이다 이런 뜻은 아닙니다. Конечно же, я не говорю, что, получается, 6 дней не относятся, да, к Богу, они не принадлежат Ему, и только лишь 7-й день принадлежит Ему. 모든 날은 다 하나님의 날인 것이죠. И все дни принадлежат Богу. 월요일부터 주일까지 영원히 모든 날은 다 하나님의 날입니다. С понедельника по воскресенье эти все дни недели принадлежат Богу, то есть они вечно Ему принадлежат. 그럼에도 불구하고 하나님은 일곱째 날을 하나님의 날로 특별한 날로 기억하라 이렇게 말씀하고 있는 Но 것입니다. именно из этих дней именно Бог и говорит, чтобы 7-й день чтили его как особенным днем. 두 번째는 11절 말씀을 보면 이는 엿새 동안에 나 여호와가 하늘과 땅과 바다와 그 가운데 모든 것을 만들고 일곱째 날에 쉬었습니다. 이렇게 말하고 있습니다. И во-вторых, в 11 стихе написано: «Ибо в 6 дней создал Господь небо и землю, море и все, что в них, а в день 7-й почил». 왜 안식일을 거룩히 지켜야 됩니까? Почему мы должны тогда свято чтить именно 7-й день? 하나님이 세상에 존재하는 모든 것을 다 만드셨기 때문이다 라고 말씀하고 И 있습니다. здесь говорится, что Бог все создал. 바꿔 말하면 하나님이 모든 은혜를 베풀어 주셨기 때문이다 말씀하고 있는 Другими 것입니다. словами, можем сказать, Он дал нам, излил свою благодать. 여러분, 하나님은 모든 것을 보시기에 좋게 창조하셨습니다. И Бог, Он сотворил, и сотворил все хорошо. 그리고 우리 인간을 만드시고서는 보시기에 심히 좋았다 이렇게 말씀하고 И 있습니다. то же самое, когда Он создал человека, Бог сказал, увидел хорошо. 그러니까 우리 인간은 하나님의 은혜, 특별한 하나님의 은혜를 받았다는 거예요. И то есть, другими словами, что человечество, человек, он получил Божью благодать, он получил особенную благодать от Бога. 따라서 안식일을 지키는 것은 하나님이 세상의 모든 것을 창조하셨습니다. 우리가 받은 은혜는 다 하나님으로부터 받은 것입니다라고 하는 이 고백이 담겨 있는 것입니다. И поэтому, да, чтить субботний день как раз и означает, что весь этот мир создал Бог. И поэтому от Бога мы получили благодать. 이것을 신명기 5장 15절에서는 네가 애굽 땅에서 종이 되었더니 내 하나님 여호와가 강한 손과 편팔로 거기서 너를 도와 인도하여 내었다. 이렇게 말씀하고 있습니다. И во Второзаконии, в 5 главе в 15 говорится так. «И помни, что ты был рабом в земле египетской, но Господь Бог твой вывел тебя оттуда рукою крепкой и мышцей высокою». 이건 역시 하나님의 은혜를 말씀하고 있는 것입니다. И здесь тоже говорится и о благодати Божией. 하나님이 그들을 출애굽시키셨습니다. И Бог вывел их из Египта. 그때 이스라엘은 애굽의 종이었습니다. И в то время Израиль был рабом в Египте. 그러니까 은혜를 받을 만한 아무런 자격이 없었다는 И у 것입니다. них не было права получить такую благодать от Бога. 그런데 하나님은 강한 손과 편팔을 통해서 이스라엘 백성들을 출애굽시키신 것입니다. Но, несмотря на это, Бог своей рукой крепкой и мышцей высокую, Он помог и вывел их оттуда. 그러니까 이스라엘은 하나님의 그 창조의 그 능력을 출애굽을 통해서
경험을 했다는 것입니다. И таким образом израильский народ, он испытал силу Божьего творения через исход. 그래서 이스라엘이 정말로 하나님의 은혜를 인정한다고 한다면 안식일을 구별해서 지켜야 된다는 것입니다. И поэтому, если израильский народ на самом деле признает благодать Божью, тогда именно этот воскресный день он особенно избирает и чтит. 그러니까 안식일을 지키는 거기에는 이스라엘의 신앙 고백이 담겨 있는 것입니다. И поэтому соблюдение субботы и является, и, то есть, и содержит именно исповедание веры. 여러분, 오늘 우리도 창조주의 하나님의 은혜, 그 예수 그리스도를 통한 하나님의 은혜를 우리가 받았습니다. И сегодня мы тоже получили именно благодать от Бога и благодать Иисуса Христа через Бога. 그러면 우리 또한 역시 한 날을 구별해서 하나님께 거룩히 지키는 것은 여러분 당연한 것이다 라고 하는 И 것입니다. поэтому и мы, конечно, тоже должны обязательно выделить один день и этот день чтить пред Богом. 그러면 우리가 어떻게 지켜야 그 안식일이 거룩한 하나님의 날이 될 수 있겠습니까? Тогда как же мы можем чтить, чтобы этот день стал святым пред Богом? 먼저는 6일 동안 최선을 다해서 일하라는 것입니다. Во-первых, в течение 6 дней мы должны усердно работать. 9절 말씀에 보면 엿새 동안은 힘써 내 모든 일을 행할 것이나 이렇게 말하고 있습니다. И в 9 стихе написано: 6 дней работай и делай всякие дела. 여러분 이것은 굉장히 중요한 부분입니다. И это очень важно. 6일 동안 일하라는 것입니다. И то есть здесь написано, что в течение 6 дней должны работать. 어떻게 일해야 됩니까? Как должны работать? 여기 일하다는 이 말은 히브리어로 아싸인데 이 의미는 싸내다라고 하는 이런 뜻입니다. И здесь написано работать, да, на иврите это звучит аса, и означение, то есть это как выдавливать или выжимать. 여러분 우리가 빨래를 하고서 온 힘을 다해서 물을 거기에서 짜냅니다. Например, мы стираем, да, и потом белье выжимаем. 그리고 우리가 설거지를 하고 난 다음에 그 행주를 온 힘을 다해서 물을 짜냅니다. И то же самое мы помыли посуду, да, и потом это полотенце вытерли, и это полотенце тоже выжимаем. 마찬가지로 6일 동안 우리의 온 힘을 다 짜내서 일하라는 거예요. И поэтому то же самое, в течение 6 недель мы должны отдавать все свои силы, то есть мы должны выжимать свои силы. 여러분 저는 6일 동안 최선을 다해서 일한 사람만이 일곱째 날을 구별할 수 있다고 믿습니다. И я верю, что человек, который в течение 6 дней усердно работал, он может отличить и выделить именно 7-й день. 게으름 가운데 일하지 않는 사람은 일곱째 날을 거룩한 날로 지킬 수 없다고 믿습니다. И я верю, что ленивый человек, он не может, да, получается, 7-й день выделить и чтить его свято. 여러분 최선을 다해서 직장 생활을 해야 되고 최선을 다해서 우리가 공부해야 되는 것입니다. И поэтому мы должны усердно работать, и мы должны усердно учиться. 그런 다음에 제7일에 나와서 그 날을 하나님 앞에 드려야 되는 것입니다. И выходя на 7-й день, этот день мы должны преподносить Богу. 여러분 하나님께서 이 세상을 창조하시고서 인간을 창조하시고서 가장 먼저 주신 것이 일하는 것입니다. И то же самое, когда Бог создал человека, самое первое, что Он дал, это работу. 그러니까 이 일하는 것은 인간의 타락 후에 하나님이 벌로 주신 것이 아니라 타락 전에 창조 즉시 하나님께서 허락하신 복이다라고 하는 것입니다. Поэтому работа — это не наказание после падения человека. Работа — это, можно сказать, это благодать, которую дал Бог во время творения и после творения человеку. 특별히 하나님은 아담에게 하나님을 대신해서 세상을 다스리는 그 일을 맡기셨습니다. И в особенности Бог дал власть, да, Адаму, чтобы он обладал землею. 그래서 아담은 각 동물들에게 이름을 지어주고 하나님이 창조하신 세계를 다스린 것입니다. И поэтому, получается, Адам, да, давал имена животным, и он как бы правил, он обладал этой землей. 물론 일하고 싶지만 어쩔 수 없는 상황 때문에 일하지 못하는 경우도 있습니다. И, конечно же, бывают случаи, ты хочешь работать, но из-за каких-то обстоятельств не можешь. 건강이 좋지 않아서 직장이 구해지지 않아서 일하지 못할 수 있습니다. И за своего состояния здоровья ты не можешь работать, или ты на самом деле не можешь найти работу, и поэтому сидишь дома. 그런 경우가 아니라면 우리는 모든 일에서 최선을 다해야 된다는 И 것입니다. то есть во всех других случаях, кроме этих, да, мы должны усердно работать. 여러분 우리 기독교는 칼빈의 직업 소명서를 믿습니다. И именно наше христианство верит в призвание именно кальвинизма. 하나님이 각자에게 맡기신 일이 있다는 거예요. И то есть каждому Бог доверил свое дело. 따라서 그리스도인들은 그 일을 하나님이 나에게 주신 일로 믿고 최선을 다해서
일해야 된다는 И 것입니다. поэтому человек, он должен знать, что Бог дал, доверил ему, и поэтому человек должен усердно работать. 그리고 하나님은 그 일을 통해서 하나님의 목적을 이루어 간다는 것입니다. И именно через эту работу, через это дело Бог исполняет свою волю. 그러니까 내가 하는 그 일은 나의 일인 동시에 하나님의 일이 되는 것입니다. И поэтому работу, которую я сейчас выполняю, это моя работа, и в то же время это Божья работа. 그러니 우리는 마땅히 온 힘을 다 짜내서 그 일을 해야 되는 것입니다. И поэтому и правильным, если мы будем выжимать все свои силы и усердно работать. 그런 다음 제7일에 나와서 그 날을 지킬 때에 그때 하나님은 그 모습을 기뻐하신다는 И 것입니다. тогда на седьмой день, когда мы будем выходить к Богу, и Бог будет радоваться нам. 바울은 데살로니가 성도들에게 일하기가 싫거든 일하지 않거든 먹지도 말라라고 말씀하셨습니다. И Павел тоже фессалоникийцам, он говорил, даже если вы не работаете, тогда и не кушайте. 마찬가지로 6일 동안 시간을 낭비하다가 그런 모습으로 살다가 7일에 나오게 되면 하나님은 그것을 기뻐하지 않는다는 И то 거예요. же самое, если в течение 6 дней мы будем просто попросту лениться и ничего не выполнять, и на 7-й день придем, Бог не будет радоваться нам. 6일 동안 자기의 일을 통해서 하나님을 섬기고 그런 다음에 7째 날을 하나님 앞에 드려야 되는 것입니다. И в течение 6 дней мы, получается, должны через свою работу служить Богу, а 7-й день мы должны преподнести, отдать Богу. 6일 동안 내가 최선을 다해서 일하는 이것이 7째 날을 거룩하게 지켜나가는 출발점이라고 하는 것을 우리 모두가 기억해야 되는 것입니다. И мы должны помнить, что работа в течение 6 дней это является отправной точкой для того, чтобы 7-й день чтить свято пред Богом. 두 번째는 일을 중단하라는 것입니다. И, во-вторых, это прекращать работу. 이것은 7째 날에 대한 모습인 И 것입니다. это, говорится, относится к 7-му дню. 그러니까 제7일에는 모든 일을 중단하라는 거예요. И то есть на 7-й день мы должны прекращать работу. 어떤 일도 하지 말라는 것입니다. И никакую работу не должны выполнять. 먹고 살기 위해서, 돈을 벌기 위해서 이런 일 멈추어야 된다는 것입니다. И мы должны остановить любую работу, даже работа, которая связана для того, чтобы найти себе пропитание или заработать деньги. 머리와 마음속에서도 일에 대한 그 계획과 생각들을 다 멈춰야 된다는 И 것입니다. даже свои планы, которые у меня есть в голове или в уме, да, я должен прекратить об этом думать. 그러면 우리는 아니 꼭 그렇게까지 해야 되는가? 이렇게 생각할 수 있습니다. И тогда мы можем подумать, ну неужели даже так нужно поступать? 쉽게 말하면 예배만 드리면 되는 것 아닌가? 예배 드리고 난 다음에 그 다음에 내일을 해도 되는 것 아닌가? 이렇게 생각할 수 있다는 И мы 것입니다. можем подумать, ну просто же приходишь, да, на богослужение, отдаешь это время Богу, ну а после богослужения можно своими делами заниматься. 안 된다는 거예요. Нельзя. Нет. 여기에는요 하나님의 깊은 뜻이 있습니다. И именно здесь заложен глубокий смысл Божий. 사실 일을 중단하라 여기에는 자기의 욕심을 멈춰라 이 의미가 담겨 있습니다. И вот здесь вот, да, прекращать свою работу, здесь какой смысл? То есть прекращать жадничать. 이것은 인간의 타락한 본성 때문에 그런 것입니다. Это именно связано с падшей натурой или природой человека. 사람은 처음에는 자기의 일을 컨트롤합니다. И вначале человек контролирует свою работу. 자, 그렇게 일하다 보면 그 일을 통해서 내가 버는 돈이 수입이 늘어갑니다. Потом, так как я работаю, доход увеличивается. То есть он увеличивается за счет работы. 특별히 오늘날의 사회는 자신이 일한 만큼 돈을 버는 그런 구조로 바뀌어져 가고 있습니다. В особенности структура сегодняшнего современного общества состоит в чем? Насколько я заработал, сколько я поработал, столько и заработал. 그런데 그렇게 수입이 늘다 보면은 어느 순간부터는 내가 돈 버는 그 재미에 빠집니다. Но и по мере увеличения твоего дохода ты впадаешь в азарт. 그래서 결국에는 내가 일을 컨트롤하는 것이 아니라 일이 나를 컨트롤하는, 즉 내가 일에 지배를 받아버리게 된다는 것입니다. И тогда получается, не я контролирую работу, а работа контролирует меня. То есть я попадаю в господство работы. 사업하는 사람도 마찬가지입니다. И то же самое касается и деловых людей. 사업에 성공하게 되면 그것에 빠지게 되고 결국 돈의 욕심이 그 사람을 지배하게 된다는 거예요. И получается, если твой бизнес процветает, да, ты впадаешь в этот азарт, да, и ты начинаешь зарабатывать, и ты попадаешь под господство работы. 사업이 잘 되지 않는 사람도 역시 마찬가지라는 거죠. И у людей, деловых людей, у которых не получается бизнес, то же самое. 그 사업이 잘 되도록 하기 위해서 모든 삶이 그것에 다 매달리게 되는 거예요. И то есть этот человек для того, чтобы его бизнес, да, был успешным, он связывает всю свою жизнь именно с работой. 그래서 그 사람 역시
일의 지배를 받게 되는 것입니다. И то есть он попадает под господство. 그러니까 이 영적인 원리는 부자만이 아니라 가난한 사람 역시 마찬가지라는 И 것입니다. именно такой принцип, духовный принцип, он относится и не только к богатым, но также и к бедным. 나에게 돈이 없으면 내가 돈에서 자유로울 것 같지만 사실은 돈에 매이는 건 역시 똑같다는 것입니다. И вот бедный человек, у которого нет денег, он думает, что у меня нет денег, я могу быть свободным. Но на самом деле этот человек, он привязан к деньгам. 머리에서 돈 생각이 떠나지 않게 되는 И 거예요. мысль о деньгах не покидает такого человека. 여러분 아모스 8장 5절 말씀을 보면 아주 재미있는 말씀이 나와 И 있습니다. от Амоса 8 главе в 5 стихе очень интересное написано. 이스라엘 백성들이 안식일에 모였습니다. И именно израильский народ, они собрались в субботний день. 그런데 정작 그 사람들의 이 머리와 마음에는 온통 일로 가득 차다는 거예요. Но их умы и разумы наполнены только лишь о работе. 그래서 빨리 안식일이 지나가야 되는데 이런 생각만을 합니다. И они думают, поскорее бы прошел субботний день. 그러니까 온통 돈을 벌어야 되겠다는 이 생각이 마음과 머리를 완전히 지배하고 있다는 И 거예요. то есть, другими словами, идея заработать, она доминирует над их разумом. 그래서 한마디로 이스라엘 백성들은 욕심의 노예, 돈의 노예가 돼버린 것입니다. И то есть мы можем сказать, что израильский народ, он стал рабами жадности или рабами денег. 여러분 저는 그 텔레비전 중에서 이 물고기를 잡는 방송을 굉장히 좋아합니다. И я вот смотрю телевизор, да, и моя любимая передача — это передача о рыбалке. 저는 어떤 경우에 유튜브를 통해서 하루 온종일 고기 잡는 프로그램을 볼 때도 있습니다. И бывает такое, что я могу целый день провести в Ютубе и смотреть, да, любые другие ролики о именно рыбалке, как ловить рыбу. 그래서 사람들이 막 엄청난 고기를 막 잡는 걸 보면 그게 너무너무 재밌는 거예요. И вот мне интересно наблюдать, как другие, да, ловят рыбу. 그런데 그것을 보다가 한 가지 사실을 깨달았습니다. И вот глядя, да, глядя на это, я вот подумала об одном. 바로 참치, 이 투나에 대한 이야기입니다. И как раз это вот рассказ о тунце. 여러분 참치는 어떤 물고기냐면 이 움직이지 않으면 죽는 물고기입니다. И вот, да, характеристика, да, что отличает именно тунца. Если тунец, он не двигается, то он умирает. 여러분 보통 물고기들은 이 아가미를 통해서 호흡을 하면서 살아가죠. А вообще, получается, рыбы, они дышат, да, через жабры. 가만히 제자리에 이 멈추어 서서 이 아가미를 통해서 이 산소를 빨아들여서 그렇게 살아가는 Ну, 것입니다. даже если, например, они просто, да, спокойно вот лежат, они все равно впитывают кислород. 그런데 참치는 이 아가미에 근육이 없다는 거예요. Но у тунца именно нет мышц в жабрах. 그러다 보니까 아가미로 호흡을 할 수가 И 없습니다. поэтому они не могут поглощать именно кислород жабрами. 그래서 어떻게 하냐면 입을 약간 벌리고서 계속 빠른 속도로 헤엄을 쳐야 되는 거예요. И поэтому как они должны, да, себя вести? Они приоткрывают немножко рот, и вот быстро, да, они плавают в воде. 예. 그래서 계속 움직이면서 이 입으로 물을 빨아들여서 거기에서 산소를 가지고 호흡을 하게 된다는 И 것입니다. получается, они плывут, да, у них вода, и тем самым, получается, попадает вода и кислород. 그러니까 참치는 살기 위해서 잠시도 쉬지 않고 계속 헤엄을 치면서 살아가고 있다는 И 거예요. поэтому тунец для того, чтобы жить, постоянно, да, не отдыхает, а вот он плавает, 여러분, двигается. 인간의 모습이 아닐까요? И похоже же, да, на человека. 내가 일하지 않고 무언가를 생각하지 않으면 나는 살 수 없을 것이다. 인간은 생각합니다. И человек думает, что если я не буду работать, и если что-то не буду делать, тогда я не проживу. 그래서 사람들은 일주일 중에 단 하루도 자기의 사업, 자기의 가게를 닫을 수가 없습니다. И поэтому человек, он даже на один день не может свой закрыть бизнес или свой магазин. 일을 멈출 수가 없는 거예요. То есть человек, он не может остановить свое дело, свою работу. 그렇게 하면 내 삶이 유지될 수 없고 내가 다른 사람보다 더 많은 돈을 벌 수 없다라고 그래서 내 미래는 밝지 않다라고 사람들은 생각하는 것입니다. И тогда человек думает, что таким образом я не смогу сохранить себе жизнь, я не смогу заработать денег больше, чем другие, я не могу себе дать светлое будущее. 그러니 참치처럼 멈추지 못하고 일에 지배되어서 살아가고 있다는 것입니다. И поэтому они себя ведут как тунец, они не могут остановиться, они работают, и тем самым, получается, работа доминирует над ними. 하나님께서 우리 인간의 이 본성을 너무나도 잘 아십니다. И наш Бог, Он знает природу человека очень хорошо. 그러니 일주일 동안 하루 동안은
아무 일도 하지 말라는 것입니다. И поэтому он говорит, чтобы один день, в этот день, чтобы мы ничего не делали. Он не позволяет нам ничего делать. 우리 인간이 욕심의 노예가 되지 않도록 하기 위해서 하나님은 일을 하루 동안 하지 말라라고 하는 이 방법을 사용하고 계신 것입니다. И Бог, Он использует именно этот способ, чтобы мы не работали, выбрали день, не работали именно ради нашей жадности, чтобы мы не были алчными. 그러니 우리 역시 아무리 바빠도 일주일 가운데 하루 동안은 하나님의 말씀대로 내 일을 멈춰야 되는 것입니다. И поэтому, да, и именно мы должны выбрать один день, то есть седьмой день, воскресный день, мы должны остановиться работать, и этот день дать Богу. 세 번째는 예배하라는 것입니다. И третье, поклоняться, то есть богослужение. 여러분 일을 멈추는 것으로 충분하지 않습니다. И недостаточно просто, да, прекратить свою работу, работать. 잠시 멈출 수는 있지만 영원히 멈출 수는 없습니다. Мы можем на какое-то время остановиться, но не можем вечно останавливаться. 내가 멈춘 다음에 하나님의 은혜가 그 사람을 채워야 되는 것입니다. И когда мы останавливаемся, Божья благодать должна наполнить нас. 왜냐하면 하나님의 은혜가 이 내 안을 채우지 않으면 우리는 다시 물질과 욕심의 노예가 되어버리기 때문입니다. И почему? Потому что если Божья благодать не будет наполнять нас, тогда мы заново будем именно рабами денег, именно рабами материальности и жадности. 어떻게 하나님의 은혜를 나에게 채울 수 있습니까? Тогда как мы можем наполняться Божьей благодатью? 여러분 칼빈은 안식일에 대해서 하나님이 우리를 위해서 일하시는 날이다 이렇게 말했습니다. И Кальвин говорил, что субботний день – это день, когда Бог работает за меня. 그러니까 우리가 일을 멈추게 되면 그때부터 하나님께서 우리 안에서 일하시기 시작한다라고 하는 것입니다. То есть, когда я прекращаю работу, именно в этот момент Бог начинает за меня, ради меня Он начинает работать. 그러니 안식일은 하나님이 우리를 위해서 일하시는 날이다 이렇게 말하고 있는 것이죠. И поэтому, то есть, мы и говорим, что да, это субботний день, это день, когда Бог работает вместо меня. 요한복음 5장을 보면 흥미로운 내용이 나와 있습니다. И от Иоанна в 5 главе очень интересное написано. 38년 동안 누워있는 병자가 있었습니다. И был человек, который болел в течение 38 лет. 병이 38년 동안 그를 지배한 То 것입니다. есть, получается, его болезнь господствовала над ним в течение 38 лет. 그때 예수님이 그를 고쳐주셨습니다. И именно в тот момент Иисус исцелил его. 그러자 유대인들이 예수님이 안식일을 지키지 않았다라고 비난을 합니다. И поэтому иудеи, они начали обвинять его в несоблюдении субботнего дня. 예수님이 뭐라고 대답을 На 하셨습니까? это что ответил Иисус? 5장 17절 말씀을 보면 내 아버지께서 이제까지 일하시니 나도 일한다. 이렇게 대답을 하십니다. И в 5 главе, в 17 стихе говорит Иисус, «Отец мой до ныне делает, и я делаю». 여러분 유대인들은 하나님이 안식일에 일한다라는 생각을 해본 적이 없습니다. И именно иудеи не думали ни разу, что Бог, Он работает в седьмой день. 자기들이 일을 하지 않으니까 하나님도 안식일에는 쉬신다. 이렇게 생각하신 И 겁니다. они думали, что если они в субботний день ничего не выполняют, не делают, значит и Бог ничего не делает. 그런데 하나님은 우리가 쉬는 그 순간에 우리 안에서 우리에게 진정한 쉼과 평안과 은혜를 채우시는 그 일을 하신다는 거예요. Но на самом деле, когда мы перестаем, когда мы отдыхаем, Бог начинает работать за нас для того, чтобы дать нам легкость, дать нам мир и благодать. 언제 하나님이 우리를 위해서 일하신다고요? И с какого момента Бог начинает работать? 내가 나를 위한 일을 중단한 그 날, 안식일, 하나님의 날에 일하신다는 것입니다. Когда я прекращаю работать, то есть когда я прекращаю работать в субботний день, именно в этот субботний день Бог работает за меня. 그래서 칼빈은 이런 말을 합니다. И поэтому Кальвин и говорил так. 하나님이 나를 위해서 일하시도록 내 안에서 역사하시도록 내 손에서 모든 일을 내려놓고 한 날을 구별해야 된다. 이렇게 말합니다. И Кальвин говорил, что для того, чтобы Бог, Он работал ради меня, чтобы Он действовал, я должен дела свои отпустить и именно день один выделить ради Бога. 특별히 하나님이 우리를 위해서 일하시는 최고의 시간이 바로 예배의 때입니다. И в особенности самое лучшее время, когда Бог работает вместо меня, это время поклонения, богослужения. 그래서 레위기 26장 2절 말씀에서는 안식일에 대해서 이렇게 말씀하고 И 있습니다. поэтому к Левитам в 26 главе во 2 стихе говорится так о дне субботнем. 너희는 내 안식일을 지키며 내 성소를 경외하라 라고 말씀합니다. Написано, субботы мои соблюдайте, и святилище мое чтите. 그러니까 안식일과 성소를 서로 연결을 하고 있다는 И 것입니다. поэтому здесь, получается, суббота и святилище взаимосвязаны. 즉 안식일에는 일을 중단하고
하나님께 예배하는 날이다. 이걸 강조하고 있다는 것입니다. Здесь подчеркивается, что в субботний день мы должны прекратить свою работу и именно этот день отдать Богу для поклонения. 레위기 23장 4절부터 6절에는 유월절과 무교절에 대한 말씀이 나와 있습니다. И от Левитам в 23, 4 по 6 говорится о Пасхе и празднике опресноков. 무교절을 일주일 동안 지킵니다. И получается праздник опресноков в течение недели. 그런데 8절 말씀을 보면 일곱째 날에도 성회로 모이고 아무 노동도 하지 말라라고 말씀을 합니다. И в 8 стихе написано: «В 7-й день также священное собрание, никакой работы не работайте». 그러니까 안식일에는 거룩한 모임을 가지라는 И 것입니다. поэтому здесь и написано, что в 7-й день у нас должно быть священное собрание. 하나님 앞에 모여서 예배하라는 것입니다. То есть мы должны собираться пред Богом и должны отдавать Ему богослужение, то есть поклоняться. 근데 보통 사람들은 예배에 대해서 어떤 생각을 합니까? Но в основном люди как думают о богослужении? 무언가를 하나님께 드리는 시간이라고 생각을 합니다. И они думают, что это время, когда нужно что-то отдать Богу. 그래서 우리는 예배를 드린다 이렇게 말을 И 합니다. поэтому мы говорим, да, воздаем богослужение Богу. 찬양을 드리고 기도를 드리고 헌금을 드리고 드리는 것입니다. То есть мы воздаем хвалу Ему, мы воздаем Ему также и молитву, и пожертвования. 그래서 물론 우리는 예배를 통해서 하나님께 영광을 드리고 그것을 위해서 이것 저것 그것을 하나님께 드립니다. То есть, конечно же, через богослужение мы возносим славу Богу, и то есть мы Ему и это, и то преподносим. 그런데 동시에 예배는 그 하나님께서 우리를 위해서 일하는 시간이라는 거예요. И в то же время, что такое богослужение? Это время, когда Бог начинает работать за нас. 그러니까 일주일 동안 일로 인해서 지치고 또 일과 욕심에 종처럼 살아왔던 그 우리를 새롭게 하시기 위해서 일을 하는 시간, 그게 바로 예배의 시간이라는 것입니다. Именно в этот момент, то есть во время поклонения, Бог, Он нас освобождает, и Он нас изменяет, обновляет нас, потому что мы в течение недели очень устали. 그래서 정말로 참되게 예배하는 사람은 그 시간을 통해서 하나님의 일하심을 경험할 수 있습니다. Именно человек, который истинно преподносит богослужение, поклонение Богу, он испытывает, как Бог работает. 그 예배를 통해서 하나님은 우리가 잃어버린 그 기쁨을 다시 주십니다. И через поклонение, через богослужение он опять сможет вновь вернуть радость, которую забыл. 상처받은 마음을 위로합니다. И утешает разбитое сердце. 잘못된 삶을 생각나게 하고 다시 바른 길을 걸어가게 И 하십니다. он понимает, что неправильно живет, и он вновь приходит и идет по правильному пути. 지친 사람들에게 새 힘을 주십니다. И утомленный дает новую силу. 말씀을 통해서 우리 영혼을 새롭게 깨우쳐 주십니다. И через Слово Божье он обновляет и делает так, чтобы наше сердце проснулось. 여러분, 제가 철학 공부를 할 때에 교수님 한 분이 장로님이었어요. И когда я слушал уроки философии, у нас учитель, преподаватель был один пресвитер. 그분은 교회에 대해서 교회는 병원이다 이런 말을 했습니다. И именно вот этот преподаватель, он говорил, что церковь — это больница. 여러분, 병원은 어떤 곳입니까? А что такое больница? 아픈 사람들이 오는 곳이 병원입니다. И это место, куда приходят все, кто болеют. 와서 치료를 받는 곳이 병원입니다. И туда приходят пациенты для того, чтобы лечиться. 그래서 그 사람이 치료를 받아서 건강하게 살 수 있도록 도와주는 곳이 병원이라는 И 것입니다. именно больница — место, которое позволяет, да, людям улучшить свое здоровье. 그래서 병원은 환자들이 와서 잠시 동안 머물면서 몸과 마음의 건강을 되찾고 다시 삶의 터전으로 돌아가도록 도와주는 것. 이게 병원이라는 거예요. Поэтому, получается, больница помогает. Когда пациенты приходят, чтобы восстановить свое тело и разум, они восстанавливают и заново возвращаются в мир. 마찬가지로 교회는 영혼의 병원이라는 것입니다. И то же самое и церковь. Церковь — это духовная больница. 그리고 의사는 하나님은 우리 영혼의 의사이십니다. И врач — это наш вечный Бог. 그래서 세상에서 몸과 마음과 영혼이 병들었던 그 성도들이 영혼의 의사이신 하나님을 통해서 새롭게 되고 그래서 다시 세상으로 나가게 하는 것. 이게 병원이라는 것입니다. 아니, 교회라는 것입니다. И поэтому церковь — это какое место? Сюда приходят верующие, которые для того, чтобы восстановить свое тело или разум. И Бог, который является нашим вечным врачом, Он их лечит, обновляет, и они заново обновленными выходят в мир. 그래서 다시 하나님의 백성으로 살 수 있도록 돕는 곳. 이게 교회인 것입니다. И церковь позволяет, чтобы
мы заново жили как настоящий Божий народ. 근데 여러분 중요한 것이 무엇입니까? Но самое важное, что 내가 내 일을 중단하지 않고 중단하고서 나오지 않으면 내 영혼이 하나님으로부터 치료받을 수가 없다는 것입니다. Но важное мы должны помнить, что если мы не прекратим свою работу, тогда мы не сможем получать именно этого лечения от Бога. 내가 내 일을 중단하지 않으면 하나님은 내 안에서 일하실 수가 없다는 И 것입니다. если мы не прекратим работать, тогда и Бог, Он не сможет действовать и работать вместо нас. 내 일을 중단하고 하나님 앞에 나와서 참된 예배를 드릴 때에 하나님은 그때 우리 안에서 일하시기 시작하시는 겁니다. Но когда мы прекратим свою работу, и когда мы будем выходить к Богу, и в этот момент будет Бог, Он действовать в нашем сердце. 그래서 하나님은 우리가 한 날을 정해놓고 모든 일을 중단하고 하나님 앞에 나오는 그것을 항상 기다리고 계시는 것입니다. И поэтому Бог желает, чтобы мы избрали именно один день, и в этот день приходили к Нему и поклонялись. 여러분 오늘 이 말씀이 우리에게 어떤 메시지를 줍니까? И какое же послание сегодня мы сможем извлечь из сегодняшних стихов? 먼저 안식일은 하나님의 날이라는 것입니다. Во-первых, что день субботний – это Господний день. 그 날의 주인은 하나님입니다. И хозяином этого дня является Бог. 나의 날이 아니기 때문에 나를 위해서 사용할 수 있는 권한이 없습니다. И это не мой день, этот день не принадлежит мне, поэтому у меня нет права на этот день. 하루 이 날을 하나님이 말씀하신 대로 다른 날과 구별해서 지키는 그래서 하나님의 명령을 따라야 되는 것입니다. И поэтому мы должны отделить этот день, и мы должны следовать Божьему повелению и чтить этот день. 두 번째는 우리를 위해서 그렇게 하라는 것입니다. И во-вторых, Бог сказал это именно ради нас. 우리는 나도 모르는 사이에 돈과 물질에 사로잡힙니다. И сами мы того не подозревая, мы становимся одержимыми деньгами или материальностью. 우리의 마음은 욕심의 노예가 되어버립니다. И тогда, получается, мы становимся рабами жадности. 그런데 우리가 다시 새로워지는 그것을 위해서 하나님은 안식일에 손에서 일을 놓아라 명령하시는 것입니다. И поэтому Бог и повелевает, чтобы мы, получается, остановили работу в субботу. 세 번째는 하나님 앞에 나오라는 것입니다. И в-третьих, мы должны предстать пред Богом. 예배하라는 것이죠. То есть мы должны поклоняться, преподносить богослужение Богу. 그때 하나님은 보이지 않는 가운데 우리를 위해서 일하십니다. И тогда даже нам этого не видно, но Бог начнет действовать и работать за нас. 은혜를 마음에 채우고 위로를 채우고 평안을 되찾게 하십니다. И Он даст нам благодать, и даст нам утешение, и мы сможем восстановить мир в нашем сердце. 그래서 안식일은 바로 우리를 위한 하나님의 날이다 라고 말할 수 있는 И 것입니다. поэтому субботний день, мы можем сказать, это день, именно это Божий день ради нас. 오늘 우리는 하나님의 창조의 은혜와 구원의 은혜를 경험했고 또 경험하면서 살아가고 있습니다. И мы испытали именно Божью благодать и Божье творение, и сейчас и продолжаем испытывать. 이것을 정말로 믿는 자는 일주일 중 하루를 구별할 수 있습니다. И человек, который в это верит, он сможет отделять этот день и один день недели отдавать Богу. 하루를 구별하지 않는 사람은 자신이 하나님의 은혜를 통해서 산다는 것을 믿지 않는 사람입니다. А человек, который не может отделить, он не верит, что живет по благодати 그런데 Божьей. 여러분 하나님은 일주일 가운데 6일을 구별하는 것이 아니라 딱 하루를 구별하라고 말씀하십니다. Но Бог нам говорит, чтобы мы избрали именно среди недели только лишь один день. 하나님은 어려운 요구를 하시는 것이 아니라 쉬운 요구를 하고 계시는 것입니다. И Бог нам не дает какое-то сложное требование. Это требование очень легкое. 심지어 그 요구는 우리를 위한 요구라는 것입니다. И то есть еще самое важное, что это именно требование для нас. 마태복음 11장 28절에 수고하고 무거운 짐자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라 말씀하십니다. И от Матфея в 11 главе 28 Иисус говорил так: «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». 예수님은 지금도 한 날을 향해서 우리가 나아올 것을 초청하고 계시는 것입니다. И сейчас Иисус Христос именно в этот день, в этот особый избранный день, Он приглашает нас. 그 초청에 응답하시는 여러분들 되시기를 주의 이름으로 И 축복합니다. именем Божьим я благословляю, что вы могли принять это приглашение. 아멘. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님 아버지, 우리에게 은혜를 주시고 또 은혜를 주실 것을 믿습니다. Господь, мы верим, что Ты даешь нам благодать, и в дальнейшем Ты будешь нам даровать свою благодать. 하나님, 우리는 특별히 예수 그리스도를 통해서
구원의 은혜를 경험했습니다. Господь, в особенности через Иисуса Христа мы испытали благодать спасения. 이 은혜를 알기 때문에 저희가 일주일 가운데 한 날을 구별하고자 합니다. Господь, и зная об этой благодати, среди вот 7 дней мы выбираем один день для того, чтобы преподнести Тебе. 그 한 날 동안 오로지 하나님의 은혜만을 생각하고 또 하나님에게만 집중하기를 원합니다. Господь, именно в этот особенный день мы хотим сосредоточиться на Тебе, и именно в этот день преподнести Тебе. 그럴 때 하나님께서 우리를 위해서 일하실 줄로 믿습니다. И мы, Господь, верим, что именно Ты будешь начинать работать за нас. 지친 우리의 마음 가운데 쉼과 평안과 위로를 주실 것을 믿습니다. Господь, мы верим, что когда мы устаем, Ты даешь нам успокоение, Ты даешь нам благодать и мир. 하나님, 우리가 일주일 가운데 하루를 구별할 수 있는 힘과 용기를 주시옵소서. Да, Господь, дай нам силу и храбрость, чтобы среди этих 7 дней недели мы смогли один день определить и выделить и дать Тебе. 그래서 하나님께서 주시는 그 은혜를 풍성하게 누리게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы смогли испытать в изобилии Твою благодать. 예수님 이름으로 Во имя 기도합니다. Иисуса Христа молимся. 아멘. 찬송가 The Best, The 오직 ный час, когда Спаситель первый раз с душой моей в завет вступил и мир мне в сердце подарил. Дивный день, Когда Господь меня простил, с тех пор Христос всегда со мной, и Бог сам меня рукой. Чудный день, когда Господь меня простил. О, дивный день, когда Христос меня нашел в долине слез. Он мой теперь, и я его, и не страшусь ничего. Дивный день, когда Господь меня простил. С тех пор Христос всегда со мной, и водит сам меня рукой. Дивный день, когда Господь меня простил. О, дивный день, когда простер ко мне Он руку я прозрел. Когда Христа увидел взор и дух любовь Его воспет. Дивный день, когда Господь меня простил. С тех пор Христос всегда со мной, и водит сам меня рукой. Дивный день, когда Господь меня простил. 기도합시다. Давайте помолимся. 함께 기도하겠습니다. Давайте в этот час вместе помолимся. 오늘 말씀을 생각하면서 기도합시다. Думая о сегодняшнем слове, будем молиться. 그리고 카란틴이 빨리 끝나서 예배할 수 있도록 하나님 도와주십시오. 함께 기도합시다. Давайте будем молиться, чтобы самоизоляция быстрее закончилась, и мы поскорее смогли собраться в Божьем доме. 그리고 우리가 함께 모여 예배를 드리고 있지 않지만 우리 성도들 결코 믿음이 약해지지 않도록 하나님 붙잡아 주십시오. 함께 기도합시다. Давайте будем молиться, хотя мы не можем вместе собираться и проводить богослужение, но чтобы Бог, Он поддержал веру наших верующих, чтобы она крепла. 함께 Давайте 기도하겠습니다. будем вместе молиться. 하나님 아버지 Всемогущий Бог, 감사합니다. Господи, Иисусе, Господи. 오늘 말씀을 생각하면서 저 자신마저도 하루를 구별하지 못하고 이렇게 살아갈 때가 많았습니다.
하나님, 그러나 이 날의 주인은 하나님인 것을 믿습니다. 하나님께 드리게 하실 때 무엇보다 그 날이 우리를 위한 하나님 정하신 날인 것을 다시 한번 깨달았습니다. 주님, 우리가 우리의 일을 멈추고 하나님 앞에 나아갈 때에 하나님 그때부터 우리 안에서 일하시고 또 우리의 다시 한번 쉼과 평안과 안식으로 함께 하실 것을 믿습니다. 주님, 정말 우리가 용기를 내어서 하나님 아무리 바쁜 일이라도 중단하고 하나님 앞에 예배할 수 있도록 도와주시옵소서. 하나님, 이제 가라앉으니 빨리 끝나서 함께 모여 예배할 수 있도록 도와주시옵소서. 주님께서 함께 하실 줄 믿습니다. 함께 하실 줄 믿습니다. 하나님 아버지, 이 한 날은 우리의 날이 아니라 하나님의 날인 것을 믿습니다. Господь, и именно этот день, воскресный день, он не принадлежит нам, это Твой Господний день. 우리가 기쁜 마음으로 나의 일을 멈추고 주님 앞에 나아가게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы мы с радостью смогли в этот день не работать и этот день отдать Тебе. 그리고 하나님께 기쁜 마음으로 예배하게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы мы смогли с радостью поклоняться и преподносить это богослужение Тебе. 그럴 때 하나님께서 우리 안에서 우리를 위해서 일하실 것을 믿습니다. И мы верим, что в этот момент Ты именно в нашем сердце начнешь действовать, начнешь работать вместо нас. 우리에게 참된 쉼과 평안을 다시 주실 줄로 믿습니다. Господь, и мы верим, что Ты дашь нам успокоение и мир. 우리가 하나님으로부터 은혜를 받았으니 기쁜 마음으로 한 날을 하나님께 드리도록 도와주시옵소서. Господь, мы получили от Тебя благодать. Помоги, чтобы мы смогли с радостью этот один день, особенный день смогли воздавать Тебе. 하나님, 빨리 가라앉으니 끝날 수 있도록 하나님 러시아를 붙잡아 주시옵소서. Господь, мы просим Тебя, чтобы Ты благословил и поддержал Россию, чтобы самоизоляция поскорее закончилась. 그래서 우리가 함께 모여 하나님 앞에 예배할 수 있도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы мы смогли вместе собраться для поклонения. 하나님, 특별히 함께 모이지 못하는 이 시간 동안에도 우리의 믿음이 약해지지 않도록 도와주시옵소서. Господь, помоги еще как раз, чтобы наша вера не слабела, а наоборот крепчала, потому что так как мы не можем собираться вместе. 그래서 우리가 모두가 기쁜 마음으로 다음에 함께 모여 예배하게 하여 주시옵소서. Господь, помоги, чтобы мы поскорее смогли вместе собраться, и мы смогли воздавать радость. 헌금을 드린 모든 손길 가운데 은혜를 베풀어 주시옵소서. Господь, и благослови руку, которая преподносит Тебе это пожертвование. 삶 가운데 필요한 모든 것으로 채워 주시옵소서. Господь, и дай все самое необходимое. 예수님 이름으로 Во имя 기도합니다. Иисуса Христа молились. 아멘. 이번 주에 읽어야 될 성경은 욥기 25장부터 시편 15편까지입니다. А на этой неделе мы должны с вами прочитать Библию от Иова, 25 глава, Псалтырь 15. 예, 빠지지 말고 꼭 읽으시기를 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы не пропускали и смогли каждый день читать Библию. 예배를 다시 시작하게 되면 광고를 통해서 연락을 드리도록 하겠습니다. И будет, когда мы сможем выходить уже вместе на богослужение, будет обязательно объявление. 그리고 교회는 계속해서 레몬트를 하고 있습니다. И в нашей церкви продолжается ремонт. 예, 잘 진행될 수 있도록 항상 기도해 주시기를 바랍니다. И поэтому я прошу, чтобы вы молились, чтобы наш ремонт благополучно закончился. 함께 기도하겠습니다. Давайте будем вместе молиться. 이제는 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 Ныне благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и огромная любовь Бога, 성령님의 인도 보호하심이 вождение и защита Святого Духа. 한 날을 구별해서 하나님께 드리기를 원하는 모든 성도들 위해 И над нашими святыми, которые хотят отделить один день, и этот день отдать Тебе. 성도들의 삶과 또 가정과 직장 위에 И Господь, и Ты, знаю, благословишь на жизнь наших верующих, и прибудешь над их семьями и в работе, 이 땅 사인과 러시아 위에 и над Сахалином и Россией. 이제로부터 영원토록 함께 계실지어다. Пребудет отныне во веки веков. 아멘. Аминь.
예, 감사합니다. Спасибо большое. 예, 다음 주에 또 말씀으로 만나 뵙기를 원합니다. Я желаю, чтобы на следующей неделе смогли тоже встретиться.